пешком идти? Ты сейчас ходил, там нету нигде? Да нет, вот за этим. Ну ладно, едь. Там парк, наверное, какой-то. Сейчас выходить. Свет включил? Справа, нет, слева. Едь быстрей. Слева. Тут, Где тут? вот тут парк, тут. Ну, вот дорога. Вот он, Ломоносов. Можно стоять. Надо пешком сходить и все. Да. Ну, иди сам сфотографировал. На мой, не свой. Ну, что, не хочешь идти, да? Ну, на, говорю, я тебе говорю, на, возьми, сфотографируй. Вот, на камеру. Камера вот эта, да. Конфетку не хочешь? А? Зубы надо вытащить. На полку сложить. Так, ну и дальше. Сейчас тогда посмотрим, как. На, чай. Вроде мало сразу. Яйца, огурцы. Картошки сварим вечером. Яйцам. Огурцам, сало. Как душно. Да у тебя открытый. А, тут пешеходный переход. Проход пешеходный. О, запах. Как будто мы в какашку наступили. Может, мы на какашку перейдем в какашку?